С вами я, Утка, и сегодня мы будем играть в Chicken Run. Точнее, не играть, а покажу вам топ-3 самолет для новичков. Точнее, 1 новичков и 2 добра. Погнали. И первый это у нас кукурузник. Да. В этом топе он с такими ракетами. Он новый. Прям древний. И в каждом топе самолета это будет замедление. Ну, как мы видим, самолет такой себе. Новичков прям. И следующий немецкий либо французский самолет. Я просто не знаю, какой-то армии. Это французский, да. И можно использовать, он очень быстрый, мне очень нравится, резкий, маневренный. И вот этот, да, можно так. Он мне так самолет. Поэтому его можно не писать, но в небе и в миксе. Члена же нет, есть. Ну ладно. Ну да, только он очень подходит. И следующий самолет это у нас, сейчас дайте найду, это вот этот самолет. Да, он такой немецкий. Он тоже самолет от Франции. И да, это так работает. Тут текстурки выражены. Очень легко им управлять. Очень. И можно его стрелять. И просто у него есть анимация. Здорово. Сейчас вам покажу. И он разваливается на несколько части. Но приняли топ-3 самолет.